Всем привет! Не удивляйтесь, что у меня такой странный голос, это все очень произошло, просто мне так хорошо слышно, что я решил делать вещи, что сегодня мы будем рисовать. Что рисовать? Они ведь уже от меня. Что это? У меня еще красная карта, ну ё-моё! Ну весело! Кто меня? Нет, шутки. Вау! Yes! Что ты с ним делаешь? Что ё-моё с ним? Катаюсь? Что там, вернулся? Ну опять нереально ударил, зачем они? Нет!